Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему, чего вы совсем не ждете, но что точно случится с вами в вашей жизни. Загадайте, пожалуйста, на себя. Давайте посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, хороших новостей не ждете. Хороших новостей, к сожалению, не ждете, но эти новости, они уже в пути. Новости, информация, сообщения, может быть, даже какие-то разрешения, подтверждения, что-то хорошее. Птица летит слева и по направлению вверх. То есть по мере поступления этих новостей, да, их будет много, это не одна новость, вы себя намного лучше начнете чувствовать. Еще отыграется, что вам кто-то может именно в личном порядке написать. И прям вам так это понравится, завяжется переписочка, ну и со всеми вытекающими. Это будет очень хорошо и очень приятно. Не ждете вы, чтобы ваш кошелек наполнился. Наоборот, к каким-то затратам, растратам готовитесь. Но смотрите, здесь растрат особых я не вижу, прям каких-то глобальных сумм. Наоборот, я вижу приход денег. Деньги придут. Причем даже, знаете, вплоть до того, что кто-то вам может финансово помочь. Либо любимый человек денежку подкинет. Может быть, там щедрые чаевые. Да? Деньги приходят, причем вопреки вашим ожиданиям не уходят, а наоборот приходят. Либо приходов будет больше гораздо, чем расходов. Здесь у вас глаз выходит с правой стороны. Что-то вы наконец-таки увидите, рассмотрите. И это вас действительно порадует. Возможно, какая-то хорошая ситуация у вас прямо перед глазами. Либо хороший человек перед глазами. Либо крутая возможность перед глазами. А вы ее рассмотреть не можете. Глаз открытый. Глаз с правой стороны. Увидите, поймете. И знаете, еще такой момент, так и скажете, ну как так, да, прямо передо мной была эта ситуация, а я долго не могла рассмотреть. Ну, хорошо, что увидите, хорошо, что моментом воспользуетесь. Часы, наручные часы. Умение контролировать время. Либо вам удастся выкроить время для себя, для каких-то своих, может быть, потребностей, либо просто отдохнуть. Вопреки тому, что у вас тут в жизни сплошной раздрай происходит и все время какая-то суета и спешка, удастся выкроить время именно для себя, либо для отдыха. Человек подает вам руку. Ну, либо что-то вам дает, либо в чем-то вам помогает. Человек, которого вы знаете, причем знаете не с самой лучшей стороны. Ну, либо такой стереотип об этом человеке случился, да, сложился. Такое общественное мнение, может быть. Может быть, ваш какой-то предыдущий опыт. Но в этот раз человек подает вам руку, опять же, с правой стороны. Как-то прям втройне приятно. Еще мне кажется, что человек только вам подаст руку, либо вам станет помогать, другим нет. Именно только вам. С левой стороны кенгуру. Кенгуру с пустой сумкой. Ну, тут больше уже как предупреждение. Следи за своими вещами. Ничего своего нигде не разбазаривай, не раздавай, не оставляй. Могут и увести. Да? Все свое носи с собой. Это важно. Иначе вот так сумочка опустеет. И что делать с этим? И опять же, по поводу сумки. В общественном транспорте, в каких-то многолюдных местах
сумочку прям вот так вот к себе прижали и ходите вот близко-близко, как родную прижимаете к себе. Да, здесь могут быть посягательства именно на ваши личные вещи, там вскрыть сумку, что-то вытащить из сумки. Не дай бог, конечно, я это закрою, но тем не менее вас предупреждают. Даже в самых, там, не знаю, каких-то крутых местах, где там много полиции, где очень там состоятельная публика, все равно могут случаться там кражи, пропажи. Имейте это в виду и все свое храните, берегите от себя, да, не отрывайте. И еще никому ничего не давайте в ближайшие дни. Все, что вы кому-то дадите, все это будет утеряно безвозвратно. То есть вам навряд ли вернут. Будь то деньги, будь то вещи, будь то какая-то любая другая помощь. Безвозвратно. Все. Но вы прощаетесь. Вот отдаете деньги и сразу с ними прощаетесь. Об этом предупреждают. Так, мужчина. Плащ развивается. На змее едет. Какой-то мужчина попытается вас обмануть. Да, обычно у нас кто? Женщины, да, любят этим заниматься. Тут мужчина. Но плащ развивается, язык длинный, умеет красиво говорить, умеет аргументировать. Но, тем не менее, человек на змее – это обман. Это даже, знаете, как вас не только обмануть, но и какую-то неприятность вам этим обманом нанести, причинить. Именно мужчина. Мужчина симпатичный, хорош собой, такой, как я уже сказала, да, соловьем умеет петь, такой весь сладенький, мармеладный. Но очень уж он хитрый и сам себе на уме, и явно тут будет на вас покушаться. Вот, вы этого, конечно, не ждете от такого симпатичного и обходительного, хорошо воспитанного мужчины, но вот такая вот реальность. Да, будьте тоже поосторожнее, поаккуратней. Мужчина с женщиной и с ребенком, если у вас есть, вы куда-то пойдете, причем по инициативе мужчины. Например, ваш любимый, который не любит ходить по магазинам, который там не любит ходить на выставки, в театр, там, не знаю, гулять не любит, вдруг скажет: а пойдем-ка мы купим что-нибудь тебе, ребенку, там, мне. Сам будет предлагать вам куда-то сходить по магазинчикам, либо куда-нибудь на природу, может быть, там культурная программа, цирк, театр, кино, может быть. Вы такая на него смотрите и думаете: подменили, точно подменили. Мой не такой, моего из дома не вытащишь, особенно в магазин, например, на шопинг. Но вот удивит, мужчина удивит. Но ему хочется вас порадовать, ему хочется сделать что-то для вас приятное. Он видит, что вы вся такая замученная, уставшая, глазки тухнут. Вот, прям и раскошелится, и порадует, и будет себя вести очень достойно. Не будет там скулить, нервничать, что «О, мы долго ходим, я устал, я хочу домой, у меня там футбол, игра». Этого ничего не будет. Молодец, молодец, всем бы быть такими, как он. И еще двери какого-то дома для вас распахнутся. Но он, кстати, очень необычный. Вас то ли туда не приглашали, то ли в принципе не пускали, то ли даже и мысли у вас такой не было, да, чтобы туда сходить. И вот двери этого дома перед вами распахиваются. Ну, скорее всего, вас позовут, да, приглашать будут. Это будет неожиданно и будет очень приятно. Интересно. Даже не просто приятно, это будет интересно, потому что вы впервые туда попадете, вы впервые там побываете. То есть вам будет интересно, что там внутри, как люди встречают, чем угощают, о чем беседы ведут, да, что там происходит. Очень необычный дом. Но, видите, пойдете, у вас туда прям дорога идет. Дорога. И, кстати, единожды туда попав, вы будете завсегдатай. То есть вы постоянно будете туда приходить. Так, на работе, по работе. Вы все разные, каждый работает в своей сфере. Но если задействованы какие-то другие лица, рядом с вами находятся, то там могут быть ошибки. Ошибки достаточно серьезные. Не специально человек ошибается. Здесь скорее как случайно, да, случайно, по невнимательности, нерасторопности. А может быть, человек вообще не понимает, чем он занимается, случайно попал. Да, какие-то могут быть ошибки. И когда вы думаете, что все уже сделано, подготовлено, готово, там проект завершен, там,
инструменты там все подготовлены. Окажется, что вот произошла ошибка, либо произошло много ошибок, и вам в каком-то авральном режиме придется вот все это исправлять, переделывать, доделывать. Ну, жарко, будет жарко, и вы будете очень сильно злиться. Очень-очень сильно будете злиться. Ну, что поделаешь, вот такая вот реальность. Ну, злиться тут как бы не поможет, а поговорить с человеком по душам, может быть, немножечко подучить этого человека, либо подсказать, как правильно делать, либо хотя бы договориться, если ты чего-то не знаешь, если ты в чем-то не разбираешься, ну подойди ты ко мне, да спроси ты, я тебе всегда подскажу. Вот, в таком именно ключе нужно решать этот вопрос. Но вижу, что будете мотаться туда-сюда и что-то доделывать, переделывать, и прям, ах, молнии из вас в разные стороны летят. Ну, конечно, обидно. Так, здесь у меня пара, мужчина и женщина. Это ваши какие-то знакомые, может быть, родственники. Очень неожиданно будет то, что они сошлись. Либо что мужчина, либо женщина нашли себе пару. Это очень приятное событие, которому вы очень порадуетесь. И вам будет очень интересно вот все подробности, там, где вы друг друга нашли, как познакомились. Прям с удовольствием будете узнавать, расспрашивать. Прям душа радуется за других людей, потому что они в паре, потому что они влюбленным взглядом друг на друга смотрят. Очень, кстати, симпатичные люди и даже чем-то друг на друга похожи. Но любовь делает людей похожими. Да, одинаково глаза блестят. Так, еще вы не ждете благодарности. Благодарность за прошлое. Что-то в прошлом вы такое делали, и вас никто даже не поблагодарил. Просто даже не обратили на это внимание. Приняли как данность. Благодарность, запоздалая благодарность придет в вашу сторону. Вы скажете, к чему бы мне это? Но все равно будет приятно, да? Все равно будет приятно. Там еще какое-то объяснение есть, почему люди вовремя вас не отблагодарили, почему так долго пришлось ждать. Хотя я не вижу, чтобы вы ждали. Скорее, как немножко обиделись, но, может быть, посчитали даже, что ну вот такие люди. Нет, на самом деле благодарны, и они будут вас благодарить. Это не один человек. Еще вы не ждете какую-то приятную встречу. Ну, очень приятная встреча. Может быть, знакомые люди, да, давно не виделись. Может быть, даже какие-то родственники, соседи, может быть, по прошлому месту жительства. Вот с кем-то вы встретитесь и очень друг другу обрадуетесь. Очень приятный разговор состоится. Причем такой затяжной разговор. Долго будете болтать, общаться, делиться историями жизни. Но это будет очень приятно. Очень неожиданно и очень приятно. Чуть выше показывают, что вы что-то будете делать, и, возможно, будете делать первый раз в жизни. И вы не рассчитываете на то, что у вас получится. Ну, вот, знаете, как глаза закрыли, руки делают. Но на самом деле потрясающий результат получится. Потрясающий. У вас прям с первого раза идеально идет. Идеально. Но у вас явно к этому талант. Этим стоит заниматься. И именно на этом поприще вы добьетесь очень хороших результатов. Вот то, что вы будете делать впервые, у вас прям лучше, чем у мастера получится. Занимайтесь этим. Это ваше призвание. Так, еще вы не ждете отмены. Какая-то отмена здесь происходит. Что-то отменится, либо перенесется. Вы сейчас на что-то настроены, куда-то пойти, с кем-то встретиться, может быть, что-то пройти. Отмена идет. Вам, ну, буквально-то, может быть, за несколько часов отменят, либо за день. Будете расстроены. Там какая-то серьезная причина, почему отменяют. Это не просто так, да, чья-то блажь. Там есть серьезная причина. Да, видите как. Не все всегда гладко бывает. Отмена. Придется потом еще корректировать все свои планы, что-то переносить, сдвигать, передвигать. И еще раз там выделять время на все это. Еще вижу, что вам кто-то в чем-то будет признаваться, либо делиться каким-то своим секретом.
Сначала почему-то вы не хотите это слушать, а потом вам все интереснее и интереснее становится. Ну, понятно, есть такие люди, которые не любят чужие тайны, у которых и своих проблем хватает, зачем мне чужие проблемы. Но человек с вами настойчиво поделится. Сначала как-то так относитесь, а потом прям втягиваетесь. Это будет очень интересно. То, в чем признается человек, либо чем поделится человек, это будет очень интересно для вас. Очень интересно, поучительно и познавательно. Вот как-то так идет. И еще, если вы себя плохо чувствуете, у вас как-то резко все поменяется. То есть сейчас вы себя плохо чувствуете, у вас что-то болит, и буквально там, может быть, в течение часа все как бы уходит, и наоборот такое настроение хорошее, как силы пришли, да, очень активно себя начнете вести. Что-то болело, что-то болит, уйдет, резко уйдет эта боль, резко пришла, резко уйдет. И еще вверху показывают, что вы какого-то человека как на место поставите. Может быть, человек там слишком много на себя возьмет, либо как-то себя будет вести, и вы очень так четко, лаконично, спокойно поставите человека на место. И человек вас послушает, устыдится, да, прекратит, например, там, кричать громко, либо в чем-то кого-то обвинять. Здесь очень сильный знак, и вас очень сильно рисуют. Знаете, как порядок наведете со всеми, совсем разберетесь. Так, мои хорошие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.